была очень большая опасная захват, И получилось то же самое. Он не идет и не идет, стоит и стоит на этой реке Угре. В конце концов он развернул войско и ушел. А все это время Мария сегодня молится. Вот. И третий раз, и опять через сто лет, это было 1575 год, когда крымский уже хан подошел к Москве, Гирей, Махмагирей. И вот тогда раз повторилось то же самое чудо. Он не смог начать битву. Он ощутил жуткий ужас, собрал свои войска и ушли. И вот так Владимирская икона трижды не допустила кровопролития. Причем Ничего с кровопролития. Никто не пролил кровь. Вот такая чудотворная икона Владимирской Божьей Матери. Три раза в год будет три события раз. Так, хорошо. Какую еще икону вот вы знаете и что-то можете о ней рассказать? Так, то мы вам бал поставили. Вот давайте будет вот такая очень красивая икона, которая называется Похвала Пресвятой Покроводицы. Красивая икона, правда? А смотрите, как здесь интересно. С одной стороны, изображены Шентин, да? Елена. То есть это все, что связано с Византией.